То есть, возможно, какая-то операция, которая поможет избавиться от храпа, или это тоже... Все правильно, да. Это касается раздела оториноларингологии. Эти операции, у меня есть такой небольшой спектр операций, которые я выполняю, причем симультанно с пластическими бывают операциями. Это вот ронхопатия, храп, да? Это удаление небных миндалин и септопластика, послизистая резекция носовой перегородки. Тоже я делаю для улучшения носового дыхания. Так вот, что касается храпа, это очень тема актуальная, потому что люди некоторые всю жизнь живут и считают, что с этим никак не справишься, и всю жизнь надо терпеть. Да? У кого-то даже бывает семьи рушатся из-за этого. Вот. На самом деле есть операция очень эффективная, называется фарингопалатинопластика. Это когда иссякается часть мягкого неба с язычком, передними дужками небными, и если есть необходимость, удаляются небные миндалины. То есть такая комплексная операция. Есть даже лор-врачи, которые говорят, неэффективная операция, потому что зачастую убирают только язычок один, вот этот вот небный. Конечно, это неэффективно, обязательно будет рецидив, потому что храп — это такая вообще сложное полиэтиологичное заболевание, или патология, это даже не будем говорить, это заболевание, проблема, да, которая связана не только с язычком, небом, дужками, миндалинами, а еще связана с различными складками, с другими избытками слизистых в надсвязочном, подсвязочном пространствах. То есть там лишний вес, да, выраженность подкожно-жировой клетчатки, наследственный птоз, да, мягких тканей, это в том числе и мягкого неба. Поэтому я, как правило, к этому подхожу комплексно, и прежде чем взять пациента на операцию, то есть я с ним много разговариваю. Если у пациента повышенная масса тела, я в первую очередь его отправлю снижать вес. Я проверю у него уровень витамина D, потому что низкий уровень витамина D приводит к сухости слизистых и усугубляет храп. Я, конечно, проверю у него уровень сахара в крови, если надо, и на инсулинрезистентность обследую, потому что все эти факторы влияют на выраженность храпа. И если не подойти к этому комплексно, то после операции, да, конечно, пациент опять будет продолжать храпеть, потому что не все причины были купированы. Да? Ну, потрясающий комплексный подход у вас, конечно, и все равно для меня это тоже остается удивительным волшебством. Операция избавляет от храпа. И как часто вам приходится делать такие операции? И вот Это наверняка такая, люди в благодарны принципе, тоже очень, да, да? это рутинная операция, я не могу говорить, что я Она не там очень делаю. сложная. Для любого лор-врача, оперирующего, это обычная операция, не суперсложная, да, просто ее надо правильно, корректно сделать. Вот. То есть есть определенные техники и так далее. Аккуратно, чтобы было без кровотечений. А так это не проблема.